Ну, здесь для форма одежды включает в себя четыре слоя основных. Это базовый слой, это утепляющий первый слой утепляющий, второй слой э, и верхний слой. Вся эта система модели в зависимости от Типа деятельности, будь это статика, будь это активная, активная нагрузка, э, военнослужащий штаб, либо по распоряжению командира, мы сами понимаем, что разного уровня подготовка даже военнослужащих, которые его служат, либо по решению командира, э, эта форма одежды трансформируется э, по разному. Сами разработала шапка под шлемник, баб то есть это модульная система шапка пошлевлика она э, э, эргономична, она закрывает зоны, которые подвержены переохлаждению, тоже влияет и создает складок под капот создает тепло но если метель сильный борозд поверх одевается капюшон поэтому на зимняя шапка она ну, скажем позволит нам наверное уйти от такой вот, вот советской системы шапка очень теплая простая то есть это для экстремальных да, вот такая вот, такая вот шапка. шапка. имеет три положения. Уши могут быть пристегнуты наполовину, прикрывая уши это обморожения. Да, либо и полностью вверх. Вот такое постоянное положение. Мембранные материалы используются современные. Шапка очень легкая, теплая. Влагу в себя не подпитывает. То есть я представляю, что это большой три сезонные ботинки, сшиты утеплитель. Но утеплитель гораздо удобнее носить отдельно. У вас в едином боевом комплекте прописаны утепляющие носки в то есть у вас носки, задача которых в основном впитывать вод, испарение и так далее, И из мембраны ткани утепляющие носки. Даже если ноги пробокли, у вас идут два комплекта. А эти носки с синтетической вибраной ткани, они очень быстро сохнут. Их можно даже просто выбить и влага их будет. Что касательно куртки, мы продумали такие элементы, например, что ну мы все знаем, проблема сходить по нужде в полевых условиях. Что нам мешает? Да? То есть, если у нас идут подтяжки а, и какой-то полукомбинезон, то сделать это очень сложно, не расстегивая, не снимая куртку. Либо переодеться, либо одеть утепляющий то есть у нас специальная подтяжка, в принципе, вы взяли их с американской армии, они очень удобны. Они позволяют снять штаны, а при этом подтяжки останутся на вас. Ну, то есть, делать свое дело. Достаточно быстро, а потом их опять идти. А, ну, мне кажется, это мой опыт подсказывает, что достаточно удобно и комфортно, и достаточно важно. Мы предполагаем, что верхний слой из материала сушил может достигаться начиная с октября. И может одеваться на базовое белье, либо на фриц. Утеплитель бы это, скорее всего, будет использовать только когда температура даже ниже, чем сейчас. То есть около минус 15 и Поэтому утеплитель съемный. И куртка может носиться сама куртка, сами полевые брюки. Из этой мембраны ткани могут носиться с октября и, наверное, по мае, по апрель, в зависимости от погодных условий. А теперь, как бахи, перейдем к бахилам. бахилы утеплены. Сделаны из прочного материала полиамида, ну то есть на родине называется кардио. Сам по себе материал практически не промокает, э, не впитывает влагу. Внутренний утеплитель также сделан из синтетического материала, который ну, по своим свойствам по простому близок к Резиновая подошла со специальным специальный протектор и специальное требование к резине противоскользять. То есть это именно зимняя резина, которая не выдает на морозе. Бахилы быстро снимаются, одеваются поверх ботинок, они имеют размерность, э, размеры, э, на несколько размеров один бахил, на ну, три размера. Утяжка идет в зависимости, почему утяжка, потому что разные размеры и разные виды обуви тоже использовать. Мы сейчас разрабатываем специальную горную обувь, обувь для спецподразделений. Она немножко другой конфигурации имеет бахил у нее универсал. Э, бахил отрывает подошву ботинка от земли. Э, вовнутрь не попадает грязь, снег, песок, холод за счет утеплителя. Пахил быстро сохнет. Пахил защищает и ботинки, и верх брючек. Все вы знаете, да? Когда ходишь по полю, снег, грязь налипает, приходишь в теплое помещение, блюдаш, это все начинает у тебя на таять, затекать тебе вовнутрь. Пахил высокие до колена. Пришли, сняли, выбили поставили, они быстро высохли и так далее. Что важно, Резина по своим свойствам, зимние примерно равна, э, по э, теплопроводности, равна 9. Считайте, что вы стоите на деревянном пластине по Кроме того, внутри ботинка всегда плюсовая температура за счет самой резины, за счет э, воздушной прослойки между подошвой ботинок и э, низом. Таким образом, мы не получаем при охлаждении снизу, потому что мы начинаем разорвать это снизу. Боковые утеплители и так далее. Вещь достаточно... Простая, комфортная. Используется такая система демисезонная многими армиями мира, американской армии, британской. У нас будет такая же своя система. Сейчас испытания проводят у нас в этой области, многие увидели, Но есть варианты, Тут другая колодка используется. Убран стакан, но при этом оставлена защита пальцы, что немаловажно. Я сам несколько раз ботинками хорошо прикладывался к люкам различные. Если бы не было защитного стакана, я бы остался без пальцев. Мы знаем, что очень важно. военный обувь во всем мире относится к разряду защитной обуви. Не может воевать тапочка кроссов Есть случаи, вы сами об этом знаете, когда боец просто прыгает, прокалывает себе ногу, только потому, что он захотел какие-то облегченки купить. И мы его эвакуировали вертолетом в Днепропетровск, сколько это стоит государство. Только лишь потому, что он решил одеть какие-то кроссовки, ему якобы у них удобно. Ни в одной армии мира не разрешает носить ту обувь, которая не уставла, либо не утверждена министерством, как, он, как и замена уставной. Это защита ног, это, да, извините, это здоровье людей. А, здесь другая колодка, более спортивная. Все параметры сохранены старой обуви, то есть ноутбук. Почему ноутбук мы выбрали, многие спрашивают. Потому что ноутбук гораздо быстро, лучше вентилируется, гораздо быстрее сохнет. Кожаная лакированная обувь, если она все-таки промокнет, это промокает любая, будет сохнуть очень долго. Но сохнет быстро, но э, летом гораздо лучше вентиляции подвержен. Э, кроме того, меньше царапается и в шуварных условиях быстрее чистит. Э, поэтому тоже нубук, но хорошая новость, э, впервые в Украине, поверьте, это прорыв, фирма Гортекс, ну фирма Гор известна, которая делает лучшие ну, мембраны, у нас есть шанс, что она будет поставлять для ластную брану, для вот этой обуви, если будут удачные полевые испытание завершено по этой обуви, то будет стоять набрала оригинальная картина. Это очень важно, я так считаю.